Не был в Венгрии, но венгерский гуляш я попробую приготовить. Ну что, Венгрия, давайте попробуем. Погнали готовить. Берем лучший кусок венгерской говядины, овощи, помидоры, паприка, репчатый лук, морковка, сельдерей. Но нарезаем как венгры. Все-таки венгры паприку взяли с Болгарии. Нарезали, вот такими ломтиками, кубиками. Помидоры прям с грядки нарезали. Главное, не забудьте все овощи помыть. Все, с овощами разобрались. Обжариваем мясо в кастрюле с золотистой корочкой. Туда же кидаем наш мелко нарезанный лук. Все это томим минуты 2-3. Добавляем чеснок и специи. А весь рецептик я оставлю в описании. Еще минутку обжарили. Добавляем 2 столовых ложки муки. Спассеровали и добавляем кетчуп. Не вижу смысла добавлять томат пасты. Добавляем все наши овощи, воду, морковку и томим минут 45 на медленном огне. Ну а в конце добавили лаврушки. Но мне кажется, с гречкой венгерский гуляш будет самое то. Всем приятного аппетита!